действии таких определенных высоких мечтаний не было. У меня еще 10 класс заканчивали, то хотел стать рабочим, как отец. Он потом все-таки поступил в институт, потому что папа всегда мечтал стать инженером и видел он инженера. Ну, так и сделали. Решил поступать тоже на мою специальность кораблестроения, хотя по своим знаниям он бы мог стать программистом и выдержать конкурс. Может быть, и судьба была другая. Папа был, по крайней мере, доволен. Неплохо закончил кораблестроительный институт. Собирался с 1 июня идти на работу, но 26 числа случилась беда. Он никогда в жизни не приходил домой позже 12. Его просто долго не было, это самое, в 11 уже я начала переживать. Мать, она не спит, покуда он не придет. Я шел домой, знал, что там возле строительного техника растет каштан, где можно нарвать цвет каштану. Мамино лекарство. За неделю где-то был такой разговор, что у меня там проблема была со здоровьем, мне было надо был цвет каштана. Уже час ночи нету, два часа ночи нету, три часа ночи нету. У нас еще телефона не было, соседка по мне позвонила в дверь. Мать сразу поняла, что с Сергеем что-то случилось. Неудачно, получается, уже слазил с дерева уже нарвавший этот цвет. Ветка обломалась, я упал на забор, вот, накололся на пику. К счастью, что я не потерял сознание, был в полном сознании. Я сам себя стянул с пики, пытался куда-то еще ползти, потому что ноги уже не работали. Соседка мне позвонила в дверь и говорит, сын Сережа он лежит в больнице с тяжелой травмой. Я сразу вспомнила, что это получается, что из-за меня он полез на дерево рвать каштан. Когда нам такое позв... постучали, мы пешком через город пошли в больницу. пришел в палату и увидел его стеклянные глаза, он в это сам не верил. Знаете, ну я не могу когда передать это словами, но такое ощущение, как будто ну, у тебя отвалились ноги. Спасибо, конечно, друзьям, что они меня не забыли, поддерживали, всегда приходили. Помогали что-нибудь приготовить, помогали лекарствам, помогали всем. Врачи, скорее всего, Говорили немножко неправду, чтобы я не опустил руки, что давай, давай, ты сможешь, все получится у тебя. Прочитал в заключении, в диагнозе, практически полное нарушение спинного мозга. Я понимал, что это где-то не просто меня поддерживает. Первые мысли были, что переборем, пойдем, как и все, в принципе, все спинальники говорят, что будем ходить. Потом в зависимости от степени поражения спинного мозга, вот, некоторым надо больше времени, некоторым меньше, некоторым... Просто они понимают, что в этой жизни нужно привыкать к новой жизни искать себя заново. Первый шок был, да сразу говорю, когда все вокруг начинают бегать, не успел еще подумать, что ты хочешь, тебе уже все предлагают, где-то зачем-то потянулся, тебе это уже все подают. Ну, как няньки вокруг меня. Это просто убивало. Я ругался сильно, чтобы этого не было. Что произошло, я ну, хотел все делать сам. Никакой помощи ну, и так далее. Вот, если что-то предлагали, то я уже этого уже не хотел. Когда случается такой перелом в жизни, и на самом ее взлете, хочешь ты и не хочешь, ты должен научиться рационально использовать все ее хорошие и плохие стороны по максимальной возможности. То есть, грубо говоря, жизнь, которая была до того, она, это было детство, просто-напросто, прекрасное детство. На улицу практически не выходил, потому что это нужно было меня на руках выносить, коляску выносить. Это очень унитало, когда нужна была дополнительная помощь, хотелось самостоятельности. Он очень не любит, чтобы ему помогали. Это он всегда говорит, надо мне помогать, только когда я попрошу. Так что на руках это вообще исключено. Это, конечно, была первая задача сделать панду, чтобы он сам мог выехать. нужно было привыкать к новому телу, где-то заставить непослушное тело к себе подчиниться. Я понял, что со мной произошло, потому что я с этим был знаком. Я был знаком с Андреем Комаром до этого. У него была такая же травма. Ну, мы виделись, да, у нас родители просто очень дружили. Это как... Они там по выходным, они... или его родители к нам в гости приходили, или мои к ним. Знал, что, что нужно делать, что можно, в принципе, с этим бороться. Он даже в больнице, ему еще не сняли швы, он уже работал над собой. Он с таким рвением занимался. Велосипеду я привязывала ему ноги, и он пытался ноги заставлять работать. Вот ты делаешь по жизни какую-то ошибку, то ты стараешься быстрее исправить ее. То есть, может быть, как раз тогда это было рвение, такое, что надо быстрее все поставить на свои, на свои места. То есть снова вернуться в бой. Еще в больнице я познакомился с Валерием Головиным, это мой наставник еще и по сей день, друг по жизни, он председатель клуба «Виктория». Вот он приехал в больницу ко мне, познакомились. Как раз я посещал больницу, там познакомились и так дружили. Сейчас я могу сказать, что в этой моей второй жизни это один из лучших моих друзей. Я сначала был против знакомства с инвалидом на коляске, но потом подумал, решил, почему бы нет. Познакомились и просто такой очень яркий пример в виде его Где-то даже подтолкнул меня, почему бы не попробовать пообщаться с ними Валерий Карпыч и его жена Марина, в общем, они сыграли самую большую роль в его жизни И, скажем так, они подняли его из бездны такого само... самокопания, что ли И просто повезло не только мне, всем Спинальником Николаев, что у нас есть такой, Головин Николаевич. Основное то, что я посвятил, скажем так, своей жизни, это люди, которые попадают в такую беду, то есть получают травму позвоночника. Их надо направить воспитать, убедить, что жизнь на этом не кончается, и научить их, как дальше, сидя в коляске, жить, не существовать, а жить. И он не падает духом, подчиняясь Валерии Головину, стал заниматься спортом первое, чем он начал заниматься, это ездил он в Карпаты, тренировался, готовился на зимнюю Олимпиаду, но у него не работала спина, ему сказали, что у него не получится. Начал заниматься большим теннисом. Потому что ему нравился теннис очень сильно. Нашли они чертеж коляски, сами с отцом спаяли ее, сварили из таких материалов, там титан, алюминий. Валерий Карпыч ее там протестировал, настроил как мастер. Начал он заниматься. Но так как спорт не развит абсолютно, ему приходилось, грубо говоря, играть сам собой. Занимался настольным теннисом. Он большой теннис любит, малый не сильно. Сделал я ему коляску, гоночную коляску. Занимался гонками. Не подошло ему. И остановился он на фехтовании. Когда он начал заниматься фехтованием, у него был такой психологический барьер, то есть Неужели еще один раз и все опять сначала? Он хотел верить, но в то же время были сомнения, будет ли это продуктивно. Так скептически отнесся к фехтованию. В ходячем фехтовании ничего не понимал, его редко по телевизору показывали, что там происходит, бегает, что-то колят, что-то горит, ничего не понятно. Думаю, еще на коляске. Предложил другую кандидатуру Андрея Комара и немножко настоял. Уговорил Андрея, чтобы он попробовал. Он в тот момент занимался настольным теннисом. Андрей согласился. Я говорю, ну, попробовать можно. И, в общем, с того момента, вот, 95-го года, пробуем. Валера Головин предложил. Появился тренер, говорит, ну, может, который начать заниматься фехтованием. Потом я как-то пару раз приехал на тренировку, посмотрел. Так вроде тоже понравилось. Потом сам попробовал. Я решил остановиться на фехтовании. Ну, не жалею сейчас, на данный момент. Уже 10-й год фехтуем он пошел на фехтование, вот эти движения, которые он делает, они укрепляют мышцы поясницы. А он на стуле сидеть не мог. Он мог только сидеть в коляске. Целый год мы, получается, как бы разведка была, потому что мы не знали, как это вообще выглядит, как нужно правильно стоять, как вообще манера фехтования, тактика, там. Все это мы просто нащупывали как в джунглях. Знаете, как сейчас народу уже проще, они по проторенной тропинке начинают. Думаю, у нас был темный лес. Сергей очень, скажем, целенаправленный такой человек. У него нет таких особых данных для фехтования. То есть он не сильно имеет там длинную руку, какие-то такие данные. Но он не уступает своим мужеством и целеустремленностью. То есть он, он трудяга. Это мне в нем нравится. Когда происходили какие-то неудачи в достижении результатов, ну, единственная фраза, которую он говорил, значит, есть над чем работать. Человек настолько сильный духом, характером и силой воли, что надо, я же говорю, этому поучиться и позавидовать можно даже этому немножко. И с того времени, как он остановился на фехтовании, у него началась совсем другая жизнь. Постоянно в разъездах, постоянно в дороге. Я считаю, что он себе нашел целиком и полностью. И я счастлив, что он не пал духом при поддержке друзей, товарищей, сделал себя Человеком. Других он привлекал к спорту, чтобы и другие не замыкались дома, тоже занимался спортом, общались. С 2001 года была сформирована сборная команда Украины по фехтованию, в которую Сергей вошел, и с тех пор он стал одним из лидеров этой команды. Достаточно большое количество медалей, которые выигрывает, привозит сборная команда Украины по фехтованию на колясках, это медали Сергея в том числе и медали с чемпионата мира, чемпионатов Европы и так далее. На нашей базе в Евпатории мы тренируемся каждый день. Один раз в неделю у нас выходной, но там тренировки два раза на день. Просто немножко морально тяжеловато, она на берегу моря стоит. Позагорать, покупаться нам не получается, потому что идет подготовка к Олимпиаде. Спортсмен выходит на форму, то у спортсмена иммунитет практически нулевой. Поэтому есть возможность заболеть. Болеть нельзя, нужно ехать на соревнования, тренироваться. Ну, просто по контракту запрещено болеть. Некогда. Приходится просто это на это смотреть со стороны, но это ничего страшного. Все преодолевается. Паралимпийское фехтование начало развиваться с 1999 года. Впервые оно появилось в городе Николаеве, где мы начали работать с двумя спортсменами. Это был Андрей Комар и Шенкевич Сергей. Эти ребята уже занимались на тот момент в спорте инвалидов, пробовали себя в разных видах спорта. Вот. Но в 1999 году они перешли на фехтование и, собственно говоря, и стали первыми украинскими фехтовальщиками на колясках. Достаточно часто они становятся на время конкурентами, соперниками. Но бой заканчивается. Бои эти всегда интересные, всегда разнообразные, потому что ребята достаточно хорошо друг друга знают. Поэтому каждому, каждый из них считает, в принципе, этот бой, такой бой, одним из самых сложных. Когда фехтуем, мы уже фехтуем. Каждый сам за себя. Только сняли маски, все, да, мы опять друзья. А так, ну, ты будешь делать все те же приемы, все там. Как там даже больно бывает, понятно, что ударят синяки, это, ну, ну, как говорится, фехтуем мы не жалеем никогда друг друга, ну, специально мы никогда друг друга, допустим, не ударим. Помню, когда Сергей приехал с Олимпиады из Греции и рассказывал про этот бой между ним и Комаром Андреем за выход, скажем так, в финал. Бой был очень трудный, был равный. До самого конца боя. Нельзя было сказать, кто же все-таки возьмет верх. Бой проводился на 15 уколов. И по ходу боя на 1-2 укола уходил вперед то один, то второй из ребят. Потом Комару удалось на 4 укола к концу боя увеличить разрыв. Но ну, вот у Сергея есть такая черта характера. Он в любом бою, он дерется всегда до последнего. Ему удалось отыграть. Несколько уколов. В принципе, бой опять стал где-то равным. Но последний решающий укол в том бою нанес Андрей Комар который прошел в четверку, ну, соответственно, потом в двойку и в бою за первое место взял золотую медаль. На их взаимоотношения эта Паралимпиада никак не повлияла. По обоих как-то хватило так-то понимания. В итоге, в принципе, они остались друзьями. Я, как тренер, не заметил даже временного охлаждения какого-то между ними. Вплоть до того, что ну, Сергей был первым, кто поздравил Андрея с победой. И в том конкретно взятом бою, про который мы говорим. И в паралимпиаде в целом Сергей смог очень быстро, в принципе, оправиться, прийти в себя, ну и уже через пару месяцев после окончания паралимпийских игр приступить к новым тренировкам. любит, когда его хвалят, когда он приезжает с э, соревнований, куча вся грудь в медалях. Вот обычно его папа очень хвалит да, его достижения, показывает эти медали серые, что ты начинаешь, ну, то есть начинается. Он не любит, просто человек не любит, когда акцентирует на нем внимание. Кто не пришел, я в первую очередь веду его сюда. Моя уже кричит на меня, ты говорит не делай этого, говорит, ты просто говорит кто-нибудь говорит, так да возьмет, злазит, я говорю, но ну, не могу я не пофасаться такими достижениями своего сына. Это Италия, последние, перед этим Германия, где золотая и бронзовая, а это и Франция. Жан из Парижа. Он привез. эти, эти две. Это этого года. Даже вот когда бывает, у нас в подъезде лифт просто не работает, на шестой этаж он поднимается сам, без всякой помощи. На коляске, на одних руках, то есть такое может рюкзак отдать, и сам в два в три захода, но он поднимается. появилась машина, конечно, сразу появились дополнительные, как говорится, ноги. Машина это очень много, что значит. Не страшна никакая погода, ни снег, ни дождь. Там, если плохая погода, там, то еще мог задуматься, ехать, не ехать. Там или ну, весь грязный приезжал, а так сел в машину, поехал. Правда, к хорошим привыкать быстро, то уже если был выбор ехать пешком или на машине, то естественно выбирал, пойду на машине. Вот у меня был случай, мне надо было отвезти одного человека в другой город к врачу так получилось, что мне пришлось попросить Серегу. Даже не глядя на то, что у него плотный график тренировок, он смог выделить мне время и пробыл со мной в этом городе целый день. Друг, очень хороший друг, который выручит в любой ситуации, в любой момент, когда бы ты ни позвонил, если он на данный момент может это выполнить, никогда ни в чем не откажет. Но он обычно говорит, ты дядька, это у него такое коронное, дядька или мужик говорит, выручаешь меня последнее время, а я что-то нет если бы без друзей, мне кажется, Сережка бы, ну, просто бы, он бы не достиг бы этого всего. Серега очень веселый человек. Душа компании. Да, друзей хватает у меня очень много еще. До сих пор я общаюсь с одноклассниками, одногруппники, однокурсники. Очень много. За ним просто чувствуется сила, поэтому люди, может быть, и тянутся к силе. Вот мы собираемся со школьными друзьями, как-то видишь, что он взрослее нас. Хотя тоже мы уже не дети. Знаете, как, никто бы не хотел из нас очутиться в его, на его месте, но сильнее, чем он, среди нас нет. Десять дней назад, мова не шла про то, что он участие в турнире. Ліктєвий сустав той руки, якою він фектує, був вражений. Мова йшла практично про те, що відправляти його додому. Він не тренувався майже тиждень перед цими боями. За три дні до змагань він продовжив тренування. Якщо звернули скільки разів він просив рушником витертись обличчя, це був трошки тактичний хід, щоб, хоч трошки, відновити м'язової функції цієї руки, якою він фехтує. Тому оця бронза, це бронза золота.